Привет, это у нас каменный шпон, будем обшивать камин. Вот такой. Такая красота будет выглядеть вот здесь, на камине. Берем каменный шпон, режем его, друзья, знаете чем? Ножиком, обычным ножиком, канцелярским, но берем лезвие очень хорошее. Купил лезвие Харди. И после каждого реза надо обламывать лезвие. И тогда рез вот такой получается. Довольно-то еще неплохой. Пробовал паркеткой резать. Намного хуже. Сейчас, кстати, покажу, как выглядит, когда паркеткой режешь. Вот, друзья. Вот это край, когда паркетка. Вот она. Чуть-чуть подрывает. И это меня не устроило. Да, легче. Болгаркой можно, но ножиком четче будет. Будет вообще супер. Оставляем по несколько миллиметров за пасеки. Вот, смотрите. Вот одну часть уже мы поклеили. Перед поклейкой надо проклеивать малярной лентой, для того, чтобы клей не попадал на каменный шпон. И вот таким образом мы его клеим. Все, друзья. Заказывайте такую красоту. Будем рады вам помочь.